Добрый день, дорогие друзья! Добро пожаловать на мой канал. И это видео финансовый гороскоп, которое подходит всем тем, у кого Солнце в Козероге, асцендент в Козероге, денежные дома в Козероге, это 2, 6 и 10, а также все те, у кого заполненный канал Козерога в натальной карте. Ребят, присаживайтесь поудобнее, будем с вами разбираться, где же ваши деньги, что с этим делать, почему они не приходят, почему они приходят медленно, если приходят, и как вот сделать так, чтобы они случались быстро, мощно, на хайпе, вот так вот, прямо скажем так, вот почему у соседа вот так, а у меня не так. Да, ребят, ну что, готовы? Присаживайтесь поудобнее, будем разбираться, ведь нас с вами ждет потрясающая осень, и нужно готовить сани летом, как говорится. Ну что, ребят, если у вас любой из показателей, которые я только что перечислила в Козероге, тогда ваши основными качествами по жизни должны быть такие, как нацеленность на результат, любовь к совершенствованию, контролю, к жесткости, умеренное хладнокровие, не боязнь одиночества, потому что, скорее всего, вы будете один на один принимать сложные ответственные решения. Это терпение, любовь к дисциплине, любовь к закону, порядку, потому что есть внутреннее желание чувствовать вот этот результат, становиться профессионалом, иметь репутацию профессионала, да, иметь такой официальный статус и уметь применять свою власть. В некоторых моментах это, конечно же, жадность может быть, неумеренность, да, но другая грань – это умение ограничиваться малым. То есть здесь вот такой баланс и отсутствие баланса, который каждый находит сам. Да? Вы мне скажете, почему для тех, у кого Солнце в Козероге, видите, мы смотрим по денежным домам, как зарабатываются деньги. Это все понятно так. По денежным домам в основной своей истории смотрится, но если вы Козерог по Солнцу, и ваши основные принципы, они вообще, ну то есть вы Козерога не отыгрываете в своей жизни, тогда сложно будут даваться финансовые истории. То есть у вас будет ощущение, что это не то, что вы хотели, это будет противоречить вашим внутренним амбициям. Потому что, скажем честно, солнечный Козерог – это история, когда здесь не просто Солнце в Козероге, скорее всего, здесь еще и Венера в Козероге, Марс в Козероге, Меркурий в Козероге. То есть личные планеты, они находятся в Козероге. И вот эта мощная сила, которой вы движете, то есть здесь не про мягкотелость, да, здесь про реально зарабатывать, реально идти вперед. Здесь сложно чувствовать чьи-то переживания, слезы и эмоции, но причем эту историю тоже необходимо отыгрывать, понимать близких, потому что, скорее всего, кто-то из ваших близких имеет эти эмоции, и это такая наша основная черта – жить вместе. Это основная черта руководителей – выслушать всех подчиненных и принять верные решения. Это то, к чему вы стремитесь. Если же у вас асцендент в Козероге, то у вас противоположный знак рак, да, то есть дисцендент, 7-й дом брака. И вас в мире будут вообще в принципе видеть как истинного профессионала, как человека дела, как человека слова, и тогда и деньги будут к вам притягиваться. Скорее всего, если у вас асцендент в Козероге, то может быть и 2-й дом тоже в Козероге. Может быть, уже, конечно, в Водолей перескочил, но это другая история, да. Но основной мотив в жизни, который вас будут видеть, это история связана, да, внешняя картинка, фасад, но даже достигая историй, связанными с финансами, пусть даже 2-й дом у вас с асцендентом в Козероге попадает в Водолей, то у Водолея 2-й управитель – это Сатурн, ваш управитель. У Водолея с Козерогом одинаковые управители – это Сатурн и Уран.
То есть это умение проявить себя неординарно и умение закрепить свою статусность, держаться в сложных моментах. Поэтому здесь и различия вот таких граней. И Козерог, и Водолей родились в очень сложные, холодные месяцы в году. Поэтому, ребят, понимаете, о чем говорится, да? Ну и, конечно же, если ваш второй дом находится в Козероге, то здесь финансы, для того, чтобы появились финансы в жизни, нужно проявлять свои такие мощные качества. Вообще, в чем разница второго, шестого и 10 дома? Второй дом – это наши деньги, которые зарабатываются у нас вот просто, в принципе, по умолчанию. Вот захотели, пошли, устроились на работу, они к нам идут. Если устроились в то направление, которое совпадает по нашей натальной карте, я сейчас буду тоже про это говорить, то, конечно же, деньги приходят. Если вы вообще устроились не туда, то вы будете думать, что я здесь делаю, штаны протираю, работа не идет. Точнее, работа идет, а денег не платят. Работаю уже долго, не повышают по карьерной лестнице, да, меня не замечают, меня не видят. Здесь как раз-таки очень важная история. Если у вас второй дом в Козероге, уже вышла серия видео про асцендент на каждый знак. Открывайте свою натальную карту и смотрите, в чем у вас асцендент, как вам нужно проявляться для того, чтобы вас заметили, да. Но если мы говорим про работу, то второй дом – это наши деньги, вот такие на жилье здесь сейчас. Шестой дом у нас работает, когда он у нас заполнен. То есть если у вас в шестом доме есть планеты, то у вас очень сильно он будет ярко работать. Как правило, у людей разнятся шестой либо 10 дом. Все зависит от того, какой личностью вы хотите стать. Шестой дом говорит о том, что вам уже нужно не просто работать на работе, а уже брать на себя ответственность, становиться каким-нибудь начальником отдела, особенно если он у вас проявлен, там находятся планеты в шестом доме. Да? Шестой дом – это уже про различные бранчи, это уже история про не просто отдел, это уже другая большая маркетинговая структура. То есть здесь нужно подниматься, здесь уже нужно управлять, здесь уже нужно включаться в менеджмент, да? Уже нужно включаться в рекламу, уже нужно говорить, потому что с шестым домом работает Меркурий, то есть это сигнификатор шестого дома. И здесь без связей не получится, без рекламы, без говорильного жанра. То есть просто так приходить на работу, это вот у нас второй дом. Мы работаем, чего-то там себе приходим на работу, в конце месяца получаем зарплату и все. Шестой дом уже история повыше, да, то есть нужно расти. Если же у вас заполненный 10 дом, или вы вообще, в принципе, пришли ко мне и говорите: Женя, вот у меня в 10 доме ничего нет, но я хочу становиться прям управленцем, и 10 дом у вас в Козероге, здесь история про вашу личную эволюцию. 10 дом – это про то, как мы хотим кем-то стать в этом мире. 10 дом – это мы хотим закрепиться в принципе в видении влияния других людей. То есть мы хотим стать значимым персонажем. И для нас это очень важно, особенно при наличии планет в 10 доме. То есть, если они у вас присутствуют в 10 доме, и вы просто сидите и говорите: да я не хочу ничего решать, мне вот так все устраивает, мне нормально, особенно если 10 дом в Козероге, и множество планет, и Солнце в Козероге, а Луна где-нибудь находится в 3 доме, в Близнецах очень подходит, кстати, потому что если 10 в Козероге, 4 в Раке, и перед ним Близнецы. Идеальное сочетание, и человек говорит: я вообще не хочу ничего решать, я хочу становиться блогером, я хочу вот так по миру путешествовать, мне ваша ответственность вообще никуда не нужна. И у человека где-нибудь в Овне, в Дерзком асцендент. И я говорю: ну так невозможно. То есть, если вы хотите деньги, и запрос, естественно, на большие деньги. И как это работает? Это работает в том, что если у вас показатели натальной карты находятся в Козероге, те, которые я только что сказала, то здесь, естественно, в деньгах должна быть последовательность очень сильная, очень мощная. Деньги должны постоянно вами отслеживаться. То есть тот самый контроль, про который я говорю, здесь та самая дисциплина в деньгах. Здесь вопросы с тратами: хочу ли я, могу ли я смотрю и так же хочу. Здесь вообще путь воина.
на самом-то деле. То есть это история на свою личную амбицию руководителя. Особенно если вы еще козерог по солнцу. Вопрос, почему вы до сих пор не руководитель. Одно дело, если вы до 40, но в 40 плюс начнется проигрываться вот эта история очень сильная, очень мощная. В 40 лет у нас обычно Плутон квадратурой приходит, и мы начинаем либо все в жизни рушится, неважно, мужчина или женщина, либо мы начинаем выживать с этих условий, мы начинаем подниматься и расти вверх. И это абсолютно нормальная история. Здесь у вас, как у козерога, не должно быть никаких эмоций и сожаления, птичку жалко. Так жизнь устроена, ребят. То есть каждому свое. У козерогов есть и другая очень сложная черта характера, про нее чуть позже расскажу, которая сбивает все и не дает как раз-таки вот эту опору для развития. Это такая очень важная нотка в настроении и в общении, в принципе, по жизни, да, для отсутствия опоры, на которую вы можете опереться и пойти дальше, да. И здесь, конечно же, какие качества нужно проявлять, если хоть один из показателей у вас в козероге? Ну, это быть скруджем, то есть это постоянно контролировать деньги, это постоянно разрабатывать свой интеллект, особенно если у вас заполнены 3 и 9 дом, это про знание. Это про знание и про экспертность. Но многие, к сожалению, тратят потенциал этих планет на тусовки, на поездки, куда-то чего-то там уехать, где-то время свое потерять. 3 и 9 дом, если вы не вкладываетесь в свое образование, это очень шикарный прожигатель жизни. Это очень классная картинка быть, не быть, оказаться. Это очень большой момент, когда время летит, но вы не понимаете, что происходит. Но если заземляться, придерживаться плана, как я всегда говорю, составьте себе план. Козерог — это тот, кто всегда придерживается плана. Без плана жить и выжить с финансами очень сложно. То есть если не следовать действиям Сатурна, управителя прямого, да, то есть быть аскетичным, умение в сложные моменты, когда требуется принимать решения, не обращать внимания вот на вот это вот все, на мишуру, на внешние раздражители, на желание что-то быстро где-то потратить. То есть умение быть аскетичным, довольствоваться малым, копить деньги. Да, это тот человек, который, если тратит деньги, то покупает вещи очень хорошего статуса, вещи на века, вещи, которые дорогие, в том числе, не ширпотреб различный, здесь именно про очень хорошие, дорогие статусные вещи, да. И у людей поднимается заработок, то есть у вас с положением в Козероге, когда есть общение. То есть помните, я говорила про 3-9 дом, про знание, мудрость. 9 дом — это вообще высшее образование, университеты, без этого никуда. Это статусные университеты, в том числе, где есть связи, да. 6 дом — это тоже уже такое поднятие в коммуникации, потому что невозможно с положением в Козероге заработать денег без общения, то есть постоянному построению отношений с вышестоящими персонами. То есть это вопрос всей жизни, то есть каким путем вы идете. Да, этот путь не легкий, не быстрый, сейчас если сравнивать с блогингом, но давайте я развею мифы ваши, дорогие ребята. Блогинг — это история, которая тоже идет путем непростым, и очень многие, кого вы видите в социальных сетях, это просто картинка. На самом деле у них просто есть очень серьезный и мощный тыл, кто в этот момент зарабатывает деньги, на что развивается этот блогинг. И это так, если о птичках. Поэтому те, у кого показатели в Козероге, очень часто мне говорят: ну почему вот мне досталось вот это? Я говорю: так вы птица высокого полета, идите к этому статусу. Почему вы сами себе подрезаете крылья? Почему вы сами в себя не верите? Почему вы демпингуете свою дисциплину, свое терпение? А здесь должны быть такие абсолютно важные правила. Да? Нужно придерживаться, сейчас буду говорить очень нелюбимые, непопулярные сейчас в обществе слова, это тайм-менеджмент, это режим дня, сна и отдыха. Здесь не про то, что нужно 24/7 впахивать, здесь про то, что нужно высыпаться, не брать кредит у своего здоровья следующего дня, да, то есть здесь режим дня, здесь
строгое выполнение данных обещаний, то есть человек бизнеса, человек слова превращается в человека денег, и тогда деньги пойдут. И вы мне скажете, ну это же как-то вот долго. Да, это долго. Если посмотреть в любую другую сферу жизни, везде долго. Везде долго. Очень часто сейчас на просторах, конечно же, эта история, я начинаю вот сейчас продавать, и очень быстро сразу ко мне приходят деньги, и потом эти деньги почему-то начинают рассказывать другим, как зарабатывать на них же. Ребята, те люди, у кого козерожьи показатели в натальной карте, вы их не увидите в социальных сетях. Они не будут рассказывать вам, как зарабатывать деньги. Они их просто молча зарабатывают, потому что здесь дисциплина, здесь внутренняя зажатость, здесь очень много внутренних противоречий при всей вот такой большой мощной глыбе, тяги к амбициям, причем это такие эмоции сухие, которые дают движение вперед. При всем вот этом есть и минусовые качества. Это всегда страхи осуждения. Покопайтесь в своих переживаниях, потому что если у вас второй дом в Козероге, то 8-й дом у вас в Раке, и у вас в родовой системе впаяна история, что 8-й дом в Раке – это трансформации, очень сильные на тему внутренних эмоций должны у вас случиться. То есть здесь нужно это очень четко понимать, что где-то зажатость, обиды на маму или на папу, что в тот момент, когда вы плакали, переживали, вас не слушали, вам хотелось внимания, вас не понимают, и вообще родом из детства вы чувствуете внутри очень большую, сильную, такую одинокую историю. И это не потому, что родители плохие. Ребят, скажем честно, мы вот здесь все такие красивые, сидим. У каждого как минимум есть телефон, планшет, ноутбук, потому что меня и так смотрят. У вас уже есть минимум для того, чтобы делать что-то в своей жизни. И родители, ну вот, вложили в вас жизнь, и вы вот здесь сейчас сидите. Они смогли родить вас, дать вам то, что смогли дать в условиях того времени, которое было. Примите это с благодарностью и постарайтесь сделать больше для нового поколения, для своих же детей, для своих потомков. И да, если у вас второй дом в Козероге, то 8-й дом у вас в Раке. Здесь эмоциональная трансформация у вас должна случиться, понятие, благодарность, принятие. Здесь не про медитации, здесь не про это, здесь про четкое понимание, да, структуру, почему так случилось, да, и, возможно, вы сейчас делаете то же самое по отношению к своим детям и говорите: подожди, отстань, не лезь, мне сначала денег надо заработать, и только потом я смогу найти время погулять с тобой, любить тебя, обнимать тебя и тому подобное. Основная такая фундаментальная история, точно такая же история Солнца в Козероге, внутренняя засечка на того, что меня в детстве не видели, не слышали, и я поэтому чувствую такое одиночество, и мне хочется стать кем-то очень сильно важным, заметным, и амбиция эта, она очень яркая. Если у вас 10-й дом в Козероге, то тогда 4-й у вас в Раке, тогда нужно строить отношения, строить брак, нужно, чтобы дома все было хорошо, это будет ваш такой основная почва, фундамент для развития вперед, да, то есть у вас будет такой тыл, эмоциональный интеллект, когда вы будете приходить с работы, снимать костюм и говорить: я устал, можно мне, я устала, потому что есть и женщины с таким показателем, и очень сложно быть женщиной с показателями в Козероге, потому что это амбиция по жизни, идти вперед, это, скорее всего, вы вырастали в бедности, скорее всего, вы вырастали без отца, и эта история, женщина с такими показателями может на самом-то деле любого мужчину переломить. Это очень правда. И это на самом-то деле такие женщины всегда себе находят сильных партнеров, очень сильных. По показателям, как правило, это скорпионы, потому что они такие же мощные, либо там очень сильно много проявленности от скорпиона, очень сильный Плутон, человек может быть другого знака зодиака, но очень мощная такая схватка плутонианская. И то есть, либо же тоже такое козерожье для того, чтобы вот эти мощные, сильные истории в себе развить и пойти дальше.
Мы не можем, к сожалению, зарабатывать деньги просто так, вот просто пошли, сделали и пошли дальше. Мы не роботы, да, у нас у всех есть эмоции, у каждого знака есть свои плюсы, да, которыми можно двигать вперед, но это не получается сделать, если мы не разбираемся в своих сложных минусах. И эти сложные минусы, они до тех пор сложны, пока мы их не проговорим. Очень много браков на самом деле разрушаются, потому что люди не говорят. Я всегда говорю, разговаривайте. Для Козерога основная история, неважно, второй дом у вас в Козероге, шестой в Козероге, 10-й дом в Козероге, асцендент в Козероге, нужно разговаривать, потому что у вас по ту сторону других отношений находится рак. Это всегда эмоции, их нужно проявлять. Без этого сложно, без этого сложно заработать, без этого сложно выжить, потому что когда копятся эмоции, копятся, получается такая глыба каменная, сложная. И здесь, конечно же, нужно эту историю очень сильно понимать. Если у вас седьмой дом находится в Козероге и заполненный седьмой дом, то у вас большая, очень сильная, мощная амбиция на брак. На сильный брак, на брак, чтобы в нем и финансы были. Это, как правило, люди с дисцендентом в Козероге женятся, выходят замуж один раз и навсегда, долго выбирают партнера, не обязательно выйдут замуж за деньги, женятся за деньги, нет, но будут выбирать себе партнера надежного, с кем можно сколотить состояние и не умереть в бедности. Это такая основная засечка, 0% осуждения. Вообще к Козерогам 0% осуждения, неважно, какой показатель из перечисленных в Козероге у вас находится. Здесь нужно понимать свои стороны, которые тянут вас на дно. И да, это сложно раскрывать сердце, раскрывать душу, это же мы оголяемся, да. Это же наше самое сокровенное, что мы столько лет в себе хранили, и теперь мы решили вот так сказать, как мы на самом деле хотим, да, как нам хочется, чтобы нас видели. Но если вы себе во всех этих вещах признаетесь, то тогда, конечно же, профессионал, официальный статус, та самая власть, к которой вы идете, все у вас будут. Ну и, конечно же, меня очень часто спрашивают, в каких сферах зарабатываются деньги, если второй дом в Козероге, шестой дом в Козероге и 10-й. Здесь, конечно же, это вся административная служба. Во-первых, это госслужба, легко можете развернуться в любой государственной структуре, то есть даже если начнете с низов, будете медленно, плавно подниматься. Если у вас это в плане, поднимайтесь, растите наверх, будет хорошо. Если же выберете администрирование, самому управлять, самому идти вверх, то нужно обязательно руководить. Без руководства эта история очень сложна. Здесь, естественно, бухгалтерия, высшая бухгалтерия, большие деньги, очень мощные деньги. Сфера недвижимости, она вся под Козерогом. Все, что работает во времени, вне времени, я надеюсь, здесь понятно, да? Документы, бухгалтерия это и есть документы, да? Документы, связанные с вне временем, да? Сюда относятся все МИДы, все управляющие структуры всех государств в том числе, поэтому здесь нужно эту историю очень сильно понимать. Если смотреть на другие показатели натальной карты, то здесь, конечно же, сфера дизайна, здесь еще архитектура, поэтому стремление есть к этому, потому что там однозначно для вас большие деньги. И, ребята, нужно в этом, конечно же, разбираться, идти вперед. Здесь, конечно же, нужно не стоять на месте, нужно хоть каждый денечек следовать своему плану, писать структуру. И да, дисциплина, цель и ответственность. Основные показатели, конечно же, Козерога. И да, ребята, я желаю вам применять это видео, применять это в своей жизни, потому что это базовые знания астрологии, основанные, естественно, на моем опыте. Поэтому не бойтесь трансформации, особенно если у вас заполненный 8-й дом, вам нужно с этим разобраться. При вашем заполненном 10-м, 9-м доме вы идете в элиту, вы идете наверх, и здесь стоять на месте нельзя. Такие показатели в вашей натальной карте. Все те люди, кто применяют рекомендации, идут наверх, потому что понимают, что вот эта вот вся история красивая, которая очень легко продается, это все хорошо, но человеку с показателем в Козероге нужны деньги,
на вот они здесь, вот они сейчас, вот они натуральные, и да, деньга к деньге. И это такой принцип и лозунг должен быть по жизни. Слово, дело, деньги, ответственность. Ваши основные ключевые суперсилы. Ну и будьте же сильны, и будут у вас деньги.